Вы смотрите «Здоровье в большом городе». Любовь к еде часто приводит нас к страданиям. И чем ближе к лету, тем их больше. Так что на костер ее! Но не сжечь, а приготовить. Причем вкусно и полезно. Как сделать пикник на природе не только вкусным, но и полезным? Первое. Суп чили для похудения. Острые виды перца содержат капсаицин. Это вещество ускоряет метаболизм и помогает не только не набрать лишнего, но и похудеть. Взамен забираю у тебя все овощи, забираю сразу в фаршик и иду их обжаривать. Готовим их в течение 5 минут, постоянно помешивая. Добавляем говяжий фарш, источник белка для нашего организма. Добавляем измельченные специи, помидоры, томатный сок и консервированную фасоль. И томим суп под закрытой крышкой около 10 минут. Второе. Рыба с овощами гриль. Пряные травы содержат особые вещества – полифенолы. Они ускоряют расщепление и выведение жиров из организма. Так что это идеальное блюдо для тех, кто хочет похудеть. Добавляем сок лайма и как следует растираем. И обязательно добавляем чеснок. На решетку сначала отправляем овощи и через 3 минуты выкладываем рыбу. Ее нужно обжарить по 3,5 минуты с обеих сторон. И блюдо готово. На самом деле, сам процесс приготовления пищи на костре тоже может представлять опасность для здоровья, выяснили ученые из Китая. Дым и пары жарящегося мяса содержат канцерогены, вещества, которые вызывают рак. Они попадают в организм через легкие и впитываются через кожу. Но есть и хорошая новость. Некоторые приправы могут угнетать образование канцерогенов на 88%. Это розмарин, куркума и чеснок. Добавляйте их в маринады и в самом начале приготовления блюд. Десерт – банановый пирог на гриле. У тебя ответственное задание. Так. Ты должна будешь сделать из вот этого печенья пыль. Это у нас станет основой для нашего коржа. А я в этот момент, соответственно, займусь основанием для нашего пирога. И это, конечно, бананы. Бананы содержат калий и магний. Эти микроэлементы необходимы для здорового сердца. Яйцо смешиваем с песочной крошкой. Такой десерт принесет организму только пользу. Правда, все равно порция должна быть небольшой. На песочную основу выкладываем мякоть бананов и засыпаем сверху зефиром. Обязательно оборачиваем форму фольгой. И отправляем десерт на гриль на 5 минут. Даже на костре можно приготовить полезные блюда. Вместо традиционного жирного шашлыка попробуйте острый суп, пряную рыбу, овощи-гриль и банановый пирог.